Коми народ живет не только в родной республике. Представителей этой национальности можно встретить по всей территории России. Но особенно много их проживает в соседних регионах. Так, в селе Мужи Ямало-Ненецкого автономного округа сейчас насчитывается более 1000 коми-ижемцев. Это переселенцы и их потомки. Этот поселок почти комецкий раньше. Но сейчас-то, конечно, разные народы живут. А раньше-то больше здесь коми и жили. Ну, молодежь-то уезжает, видите, а стариков меньше тоже становится, поэтому сейчас уже меньше, конечно. А раньше-то Зыряновский был поселок. Я еще приехала в 80-е годы, было их много, а сейчас уже в Сарафанах встретишь одного-двух человек. Уже все стали русскими и всякими народами, только не коми. Я вообще коми, но я тоже никогда сарафан, только выступать на сцене мы в своем костюме выступаем, а так уже не ходим. Часть коми-населения до сих пор разговаривает на родном языке. Старожилы носят традиционные для коми наряды. Они душой верны корням и часто вспоминают отчий дом. И тем приятнее им встречаться с земляками. Наши интинские коми, ансамбль МАДы с Центра национальных культур с творческой поездкой посетили село Мужи. В 2020 году написали проект по народному бюджету «Этувия Редвуш» по взаимодействию с коми-ижемцами, носителями языка коми-ижемцев. Выбрали Харуту Ненецкого автономного округа, потому что мы уже туда несколько раз ездили, мы с ними уже давно общаемся. А вот Мужи Ямало-Ненецкого автономного округа мы сюда ни разу не приезжали, но у нас была очень-очень давняя мечта вот сюда попасть, потому что мы прекрасно знаем, что тут есть выходцы коми-ижемцев, есть наши, одна наша языковая группа, поэтому мы сюда очень давно хотели попасть, посмотреть, как они живут, как они тут устроены, как они разговаривают, какие у них предметы быта и так далее, и так далее, и так далее. Наша мечта, осуществилась. Мы очень рады, что мы сюда попали и уже загорелись новыми планами. Артисты приехали в рамках этнокультурной инициативы «Этувия Редвуш» «Одна родня», которая реализуется при поддержке Министерства национальной политики Республики Коми. Проект, приуроченный к столетию республики, объединяет носителей коми-ижемского диалекта инты, поселка Харута и села Мужи. Эти населенные пункты выбраны не случайно. В них живет много выходцев из Коми, а Харута и вовсе была основана 130 лет назад ижемцем Федором Каневым. В Харуте артисты побывали еще в мае, а теперь приехали в гости к жителям села Мужи. Мы уже готовы были приехать в июне месяце, нас уже ждали. Тут мы хотели попасть в межрегиональный фестиваль, но, к сожалению, пандемия внесла свои коррективы, наша поездка отложилась, но, как мы видим, ненадолго, поэтому через пару месяцев мы все-таки попали сюда, мы приехали. У нас, как знаете, уже давно существует ансамбль коми-песни, мы все выходцы с Ижемского района, в основном весь ансамбль. Давно хотелось посмотреть, как же коми-ижемцы живут в других регионах нашей России. Вот в Харуту мы ездим часто, потому что оно ближе к нам, а в Салихард как-то сидели, пили чай, обсуждали. Вот бы хорошо бы съездить в Салихард, особенно в село Мужи, посмотреть, как живут наши, не предки, а те, которые вышли тоже с Ижемского района. Посидели, подумали, написали проект «Народный бюджет», отправили. В прошлом году нам его одобрили. И благодаря, конечно, проекту «Народный бюджет», благодаря главе Республики Коми, Министерству национальной политики, нашему главе Владимиру Алексеевичу Киселеву, мы осуществили свою мечту, приехали в село Мужи и ходим, смотрим, радуемся, встречаемся с коми-ижемцами. Добраться до села Мужи – непростая задача. В это время года сюда можно попасть лишь по воде или по воздуху. Интинцам предстоял непростой и долгий путь. Сначала на поезде до города Лабытнанги, потом нужно было добраться до Салихарда. Города разделяет река Обь. Главное сообщение между ними осуществляется с помощью больших грузовых паромов. 15 минут и ты на другом берегу. Главное, чтобы не вмешалась непогода. Шторм или туман могут надолго отложить поездку. Интинцам повезло, и они попали в столицу Ямало-Ненецкого автономного округа – красивый город Салихард. На следующий день путешествие продолжилось. Из речного порта города наш коллектив на специальном судне «Метеор» отправился в село. Мужи встретила интинцев солнечной погодой, красивыми видами и добрыми людьми. Впечатлений масса. Море впечатлений от этой поездки. Это другой мир, можно сказать. Сам Салихард нас покорил своим внешним видом, своими дорогами, своей инфраструктурой, своими домами. В село Мужи мы добирались 4 часа на «Метеоре». Тоже
отличные условия езды на этой метеоре. Само село шикарное, 4000 населения, дома прекрасные, те же дороги, люди замечательные. Они нас встретили с большим великодушием. С нами вот ходят везде, показывают все это село. Но впечатление, я думаю, будет еще масса, когда мы приедем домой, когда это все у нас ляжет по полочкам. Мы думаем, что мы долго-долго будем вспоминать эту поездку и только с положительными эмоциями. Село Мужи раскинулось на живописном берегу реки Малая Обь. Оно построено среди болот и рек на удивительной, завораживающей своей красотой ямальской природе. Мужи по-хантыйски означают «живун», «родник», «незамерзающая вода». Вблизи Мужей есть озеро, в котором рыба может перезимовать, так как, со слов хантов, вода подо льдом остается живой. Отсюда и название поселка. Первые люди пришли на эти места в первом тысячелетии до нашей эры. Метрические книги отмечают постоянный поток переселенцев. С 1883 по 1917 годы численность ижемцев в Мужах выросла со 102 человек до почти 2000. Вместе с ижемскими оленеводами перевалили через Урал и европейские немцы из числа членов Ижемской волости. Благодаря удачному расположению на берегу реки Оби, где пересекались важнейшие торговые пути, почтовые и земские тракты, к началу 20 века село Мужи превратилось в богатое торговое место, и по сей день оно развивается и выглядит очень современным. Меня связывает с этим селом то, что в этом селе родился мой дедушка. Хатанзейский Николай Иванович. Когда мы стали выяснять о нем данные, оказалось, что он записан в церковной книге, и фамилия у него Хатанзеев. Как уже поменялась фамилия, это уже умалчивает история, прошло слишком много воды, утекло. Но это интересно. Может, поэтому меня лично сюда тянет посмотреть, где родился дедушка, где он жил. Сейчас будем искать родственников, будем искать все его данные. Меня после учебы направили в Вентинский район работать учителем начальных классов в деревню Ярпияк. Я там вышла замуж, естественно. И вот у моего мужа, Филиппова Геннадия Николаевича, у отца в Мужах жила родная сестра, Попова Екатерина Алексеевна. И мы решили навестить ее. И в далеком 1983 году приехали в гости. Нашли ее, она была уже пожилая. У нее было 4 сына, 4 невестки. Мы встретились, очень хорошо нас приняли, погостили неделю и уехали. Связь пропала, и теперь через интернет я нашла это родство, этих родственников, уже молодое поколение, 3-е и 4-е. Переписывались, и приехала выступать сюда, и они вчера меня встретили на машине. Стол хороший готовили, баню истопили, как в сказке говорится. Тамара Елисеевна осталась под большим впечатлением от поездки. В этих краях она бывала в молодости, но сейчас уже трудно узнать места. Города и поселки расстраиваются, меняют свой внешний облик и идут в ногу со временем. Мы в 1983 году приезжали, я сама была молодая еще тогда, а деревня, вот это, село, было такое старое, все деревянные дома. Но теперь не узнать, теперь как город. Меня возили машиной по поселок или село, я не знаю, как называется. Конечно, очень большое изменение. Теперь я состарилась, а поселок стал новый. Очень. Я очень довольна, что я вот приехала сюда увидеть. Вот они очень хотят корни знать свои в Коми СССР, даже молодое поколение. Не хотят, теперь же можно по интернету связь держать. Вот, потому что вот эта тетя Екатерина Алексеевна была выходец из деревни Ярпияк. Как она сюда попала, я не знаю. Ну, замуж вышли, когда раскулачивание было. Ижемские вот женщины, девушки, многие счастье пошли искать за Уральские горы. Потому что там не так сильно было раскулачивание. И под это не попали. Вышли замуж все, кто в оленеводство, кто где. Растили семьи большие. И так они здесь и остались. Нам очень эта поездка понравилась. Прямо вообще в Салихарде погуляли. Там вообще город такой понравился. Город замечательный, чистый. город чистый вообще. Мне очень понравился город. Да. Какие дома красивые, улицы, дороги. Это вообще не передать. Очень все красиво. Да. Очень красивый город. Понравился.
Земля Коми богата не только природными ресурсами, но и своей самобытной, неповторимой культурой, людьми, которые бережно сохраняют традиции предков. К таким смело можно отнести участниц ансамбля Коми песни «Мадаяс». В своих песнях они воспевают красоту Коми края. В Инту я приехала с реки Печоры, от берегов Печоры, село Шелевош есть. Вот, приехала замужем, вот, и потом уже попала, как появился ансамбль «Мадаяс», вот, пошла туда. Хотела потанцевать, а оказалось, надо потанцевать и петь. И запела, и затанцевала. Я родом с Ижемского района, деревня Черкобож. Последняя крайняя деревня Ижемского района почти что. Приехала учиться в 80-м году в училище ГПТУ номер 13. Училась на маляра-штукатура. Выучилась, закончила, стала работать. А пришла в Центр национальных культур, меня пригласила у Эмилии Петровны дочка. Она с нами работала вместе в садике. Вот. И она меня пригласила, и я пришла в 99-м году. Как раз была коми-конференция была. И мы с этого момента, тогда не было ансамбля «Мадаяс», только было коми-вуйтер. Мы решили, там мы все собрались и решили создать ансамбль. И начали петь. Вот с первого дня, с самого первого дня я пою. В «Мадаяс» я очень много уже лет. Моя сестра вот начала ходить к Эмилии Петровне Гаршиной, и вот она меня как бы позвала. Мы раньше в детстве все время пели вместе, то в училище учились, тоже пели вместе. Вот, и она сказала, давай, все, хватит сидеть дома, как бы в коллектив. Я 6 лет, будет 6 лет как «Мадаяс». Меня пригласила Настасья Митягина. Посоветовала или пригласила, как правильно. Вот. Ну, я пришла, и так. Мне нравится коллектив, нравятся песни. Вот. И это... Я выросла в коми-деревне. Мама, конечно, у меня русская была, а отец коми. Я коми-язык немножко уже подзабыла, но вспомнила. Вот. И все мне нравится очень. Все без исключения участницы ансамбля с самого раннего детства связали свою жизнь с творчеством и коми-культурой. Они родились и выросли среди яркой и самобытной коми-песни, сохранили традиции предков. Своим творчеством они делятся не только с интинцами, но и жителями других городов и районов. Раньше чаще выезжали. Мы выезжали по деревням, по селам. В Ижемский район ездили, в Сыктывкар 2 раза, в Печору ездили, в Косевом, в Адьвовом. Абис несколько раз ездили, в Ярпияк раза 2-3 съездили. Ну, в общем, мы ездили очень интересно, нам очень нравится ездить. В Харуту ездили, но сейчас чуть-чуть поменьше. В Воркуту ездили. Каком-то недавно. Так далеко еще не забирались? Ой, ну так далеко нет. Ну, нам очень понравилось здесь. Нас очень хорошо встретили, принимали, такие все гостеприимные. Все такие приветливые, добрые. Нам очень понравилось. Так везде все красиво. Мы сюда приехали с ансамблем коми-песни «Мадаяс». Он у нас создан при Национально-культурном обществе «Йоль» в Центре национальных культур в 1999 году. То есть 22 года уже коллектив успешно выступает на разных сценах нашего города. Мы участвуем в различных фестивалях. Коллектив много ездит. Они объездили все села нашего муниципального образования. Ездили в Печору, в Воркуту, побывали в Сыктывкаре, в Харуте уже несколько раз побывали. И вот, видимо, наверное, самая дальняя поездка вот сюда, в Мужи, Ямало-Ненецкого автономного округа. В рамках творческой поездки интинцы встречались с коми-ижемцами, живущими здесь. Коллектив посетил музей коми-изба. Для них любезно провели экскурсию и показали самые ценные экспонаты. У нас есть коми-изба, в которой мы собираемся по православным праздникам, проводим встречи, встречаем гостей, когда приезжают туристы, очень много посещений. Туристы из различных уголков нашей России необъятной, и бывают и иностранцы. Так как ваш коллектив уже ждали еще, по-моему, с июня месяца, вот, или даже с весны, с июня, по-моему, с весны,
Ну, наконец-то вы добрались, как вы уже поняли, что мы живем в медвежьем уголке, и до нас очень тяжело добираться. У нас транспортная система, увы и ах, только ветер подует, и все, ни на чем больше не добраться. Но, тем не менее, вы приехали сюда, мы очень рады вас видеть, и сегодня вы, как уже, вам уже сказали, и вы, наверное, как мне сказали, что вы хотели посетить наш дом-музей Коми-изба. Наш музей, на самом деле, построен был в 2006 году, поэтому нынче нам в декабре исполняется 15 лет, и мы совсем, на самом деле, еще маленькие. В ансамбле «Мадейс» нет профессиональных артистов, поэтому они репетируют и готовятся к каждому концерту с особой тщательностью. Поездка в Мужи стала для женщин неким испытанием, а вдруг новому зрителю не понравится выступление. Готовились с удовольствием, долго, упорно. Хотелось, чтобы мы хорошо выступили. Вот надеюсь, что выступим хорошо сегодня. Все будет замечательно. Это очень впечатлительно. Я так долго ждала. Ну, уже у меня возраст такой, думаю, может, и не возьмут. С декабря готовились. Я с поселка Западный каждый раз ходила на репетиции. В одну сторону на автобусе, а в другую уже пешком, потому что газельки не входят в то время. Не пропускала. Очень готовилась. Очень хотела приехать, показать себя, людей посмотреть. Готовились, да, долго готовились. Песни вот со старого репертуара что-то есть, что-то новое мы изучили. У нас совершенно новые песни тоже есть вот в репертуаре сейчас. Да, для меня это все новые, но учим. Стараемся. Стараемся. Мне нравится. Действительно, песни очень задушевные, прямо аж это за душу берет. Кто понимает эти песни, кто любит. У нас даже очень. Бывает в зале, вот когда концерты идут, прямо бывает, вот бабульки сидят и прямо плачут от некоторых песен. Тоже задушевные песни очень. Несмотря на длительную дорогу и небольшое волнение, интинцы хорошо выступили. Чтобы разнообразить номера ансамбля «Мадейс», в поездку был приглашен солист Дома культуры «Октябрь» Андрей Федорко. Поначалу артисты очень волновались, а сейчас они уже попривыкли, мы уже тут вторые, третьи сутки в поездке, поэтому они уже подуспокоились, и осталось самый завершающий момент дать нам полный концерт. Выступить очень хорошо. Участницы ансамбля «Мадейс» всегда выступают в традиционных костюмах народа Коми. Красивые, яркие, старинные наряды – гордость коллектива, а их песни – жемчужины народного творчества. Яркая изюминка насыщенной концертной программы – песни интинского автора Виктора Ударцева «Коми деревенька» и петрунских авторов Андрея Терентьева и Константина Канева «Край родной». Последнее произведение новое, было написано зимой этого года. Живу я в городе давным,
Вот уже 22-й год ансамбль Коми песни Мады сохраняет и развивает культурное наследие Коми народа. Коллектив имеет свои сложившиеся традиции и немалый творческий путь. Концертные выступления ансамбля всегда следуют традициям национальной культуры Коми. Обширные и бескрайные просторы нашей республики Коми. Горы, леса, реки и озера, города и села, в которых живет Коми народ, скромный и трудолюбивый. Россия богата талантами не только в городах, но и в каждом селе. В поселке живут одаренные люди. Авторская песня рождает отклик в сердцах слушателей, согревает теплом, вселяет веру в себя. Главная цель таких творческих поездок – сохранение и популяризация коми-культуры. Интинцы и жители села Мужи – выходцы из ижемских коми. Они одинаково одеваются и говорят на одном диалекте. Обязательно должно быть общение, и все равно язык надо сохранять, хоть немножечко, но надо, чтобы мы общались, говорили, умели. Вот курсы какие-то, может быть, даже должны быть, чтобы вот немножко забываем. Вот мой возраст, мы сдавали в школе коми-язык. Даже изложение писали, вот в дипломе у нас есть там в аттестате, что мы сдавали коми-язык. А сейчас этого нет. И у людей есть только разговорный, они не умеют писать. У нас 16 падежей, представляется? Вот, и попробуй как-то напиши, если ты не учился в школе, ты еще не знаешь. А вот какие-нибудь курсы было бы вообще замечательно, даже для взрослого населения, для молодежи. Есть ведь, которые люди очень хотят этого, я так думаю. Надеюсь. Зырянки пришли досмотреть. Хорошо они пели. Понравилось нам. Что? Дома сидим, так все понравится нам. Комиссары пришли, так от того и пришли, что посмотрим зырянки одежды-то. Сейчас в мужах-то мало уже осталось зырянские одежды. А у меня сейчас все русские стали. Дочери, да, внуки, да, все русские, да, по-зырянски не говорим, все придут, все да, по-русски говорим. А в школе изучают коми-язык. Тут зыряне живут, и коми-язык изучают, и никто ничего не знает. Мы очень рады. Мамки никор оз вынычи. То есть материнский язык никогда не забудется. Наши предки были из-за Урала. Поэтому мы здесь почитаем все это. Наши вот сохранились платки, сарафаны, все это бабушек, наших прабабушек. И мы продолжаем. И у нас, так сказать, говор тоже остался прежний, как мы приезжаем в Вижму на большой праздник Луд,
И там, значит, встречаемся, общаемся с народом Коми. Очень приятно и весело. Там и дети говорят, и нам это очень по душе. Пришедшие на концерт сельчане очень тепло встретили интинских артистов. Они подпевали, не скупились на аплодисменты. Песни о любви к родной земле, к северу, где мы все живем, не могут оставить равнодушными. Мы, конечно, очень рады приезду такого замечательного коллектива, так как мы этот коллектив уже ждали с весны, буквально вот ждали, что вот-вот пойдут метеоры, и наконец-то наши соседи с Инты приедут к нам, посетят нашу Мужескую землю, и, соответственно, мы очень рады, мы порадовались друг другу, мы пообщались на своем родном любимом языке. И, конечно, они приходили ко мне в Коми-избу, мы там тоже прекрасно пообщались. Даже какие-то, знаете, одинаковые, каких-то знакомых общих нашли. Вот. Сейчас же у нас жизнь какая, то есть и по интернету иногда друг друга, оказывается, мы видели и так на других мероприятиях. Но, тем не менее, после такого концерта подъем настроения просто прекрасно. Хочется еще их слушать с удовольствием. Но, как правило, у нас всегда есть какие-то определенные ограничения, да и сами артисты наверняка устают, поэтому мы просто им желаем творческих успехов, чтобы в дальнейшем они еще больше развивались и почаще приезжали к нам при возможности, потому что, коль у нас как бы дорога уже открыта теперь, уже знакомая будет дорога, то я надеюсь, что у нас была это не последняя встреча, и в дальнейшем мы еще будем встречаться. Конечно, концерт просто замечательный, просто изумительный. Самые яркие костюмы со сцены, прекрасные голоса, которые сливаются, такая певучесть, такое созвучие классное. Ну и когда молодой человек так прекрасно вклинивался в концерт, тут было вообще все. В общем, очень хороший концерт, потому что у нас очень давно уже не было концертов. Ну, как бы мы уже друг другу, нужно сказать, немножко и поднадоели, приелись, потому что мы часто ходим на концерты. А вот когда гости к нам приезжают, мы с удовольствием всегда ходим и посещаем. И просто на ура концерт прошел. Очень понравился концерт. Прекрасные песни, молодцы, голоса поставлены прекрасно. Все понравилось. Я благодарю женщин, которые действительно в такую пору, осенью, у нас тут с транспортом бывает, или туман, или еще что-то, но они приехали к нам, разбредили наши души. Прекрасный концерт. Наш проект «Этувия Редвуш» объединил носителей коми-ижмского диалекта из Инты, поселка Харута Ненецкого автономного округа и мужей Ямало-Ненецкого автономного округа. Надеемся, что это начало большой и крепкой дружбы между нашими регионами.